вы ебучие суки, нахуй. Ждал меня, мать вашу. Уже не поверю, что гнилой базар. Стыдно сказать мне прямо в глаза. Каждый из вас тут только на тайм. Проблемы исчезнут, когда придет ГУАП. Говорят, что ценят, имея в виду ценник. Упустил время, проебал всю неделю. Новые лица мне жестко надоели. Их питает мысль, как бы их сейчас не съели. Разбивает нервы, может быть не надо. Лучше, блять, подумай, чего тебе мало. Потерял надежду, что один останусь. Спасибо Ютубе, он реально мастер. Лечу на машине, прямо сейчас Кириллом. Еду на ФПК, тормози водила. Разукрасил ей лицо, но бля не акрилом. Я закинул в себя грязь, я стал откинут. Вы когда чего-нибудь добьетесь в жизни, вот тогда нахуй будете оставлять свои сраные комментарии, отвечать. Типа вступительной речи, это можно сказать предисловие. Это тот же типок из Кедровки напротив микроготовия. Мозг покалечен, мешание бетона на повторе, железная печень. Я много пил за ваше здоровье. Еще один вечер, абсолютно обычный вторник. И делать вроде бы нечего, но он кое-что важное понял. Он пустил дыма колечко, потом штолой задернул. Думал прилечь он, но резко дыхание сперло. Просто на ровном месте ему стало сложно дышать. Он был абсолютно один здесь, только ушли его кореша. Он сидел на кресле, до телефона был шаг, но к нему не полез он. Пускай сверху все порешает. Сколько я помню себя, мне было всегда одиноко, пока остальные кипят, и я наблюдаю за ними в бинокль. Сколько бы радости было, если бы перестал это делать. Но сегодня совместно с Мишаней мы снова готовим новую тему.